Марина Дружинина. Гороскоп. Да чего же я люблю, когда добро побеждает зло. Особенно, если это происходит с шумом, треском и вообще со всякими спецэффектами. Как в супер-триллере по колдуну показали, где раки зимуют. Но просто глаз не оторвать от экрана. Я даже бил в ладоши и подпрыгивал при каждом удачном маневре сил добра. Ты почему еще не сел за уроки? Мамин голос явно не разделял моих восторгов. Ты почему еще не сделал уроки? Да я все сделаю, в рекламных паузах. Нам совсем немного задали. Ну, я надеюсь на твою сознательность, веско сказала мама и ушла на кухню. Честно говоря, уроков у меня было предостаточно. Зачем их делать? Ведь пообещал же на завтра астролог. Всем стрельцам, а стало быть и мне, невероятного везения, безудержного веселья и стремительного взлета по служебной лестнице. Взлет по служебной лестнице меня не сильно взволновал. В школе лучше мчаться по перилам вниз. Хотя, конечно, раз и вверх тоже наверняка здорово. Но остальные предсказания меня очень даже воодушевили. К доске уж точно не вызовут. Уроки можно не готовить. Поэтому на следующий день в школу я пошел в веселом настроении, предвкушая безудержное веселье. В школе ждала приятная новость. Будет только один урок природоведения, остальные отменили из-за какой-то конференции. Везение началось, сразу подумал я. Ребята, сказала учительница, сегодня наш урок посвящен птицам. Но перед началом давайте вспомним оду Михаила Васильевича Ломоносова, напечатанную на обложках ваших тетрадей. Вы же будущие ученые, исследователи природы. Так что это воззвание имеет к вам самое непосредственное отношение. Пусть оно будет началом к нашему уроку. И Мария Николаевна с чувством прочитала. Дерзайте, ныне ободренный, рачением вашим показать, что может собственных Платонов и быстрых разумов Нефтонов российская земля рождать. Петя Редькин, повтори, пожалуйста, эти строки. Ты, надеюсь, выучила, как я просила. Петя Редькин вышел к доске и выкрикнул: «Дерзайте!» Потом еще громче: «Дерзайте! Дерзайте!» И замолчал. «Ныне ободренный!» – зашептали мы. «Дерзайте! Ныне ободранный!» «Не ободранный, а ободренный!» – нахмурилась учительница. А мы хихикнули и снова зашептали: «Рачением вашим показать, рычанием страшным доказать!» Тут мы захохотали во весь голос. «Довольно!» – воскликнула учительница. «Пожалуй, это стихотворение не для тебя». «Ну почему?» – заупрямился Петька. «Нет, для меня. Я там помню, там еще дальше сказано, что у нас там в старину много плутов было, их в старину плутонами называли, этих быстрых, шустрых, они еще петь любят, но у них все Нефтон получается, за это их Нефтонами прозвали». «О, Боже!» – простонала учительница, а мы просто захохотали во весь голос. Ах, вот оно, безудержное веселье. Ах, Петька, ты разве никогда не слышал про великого ученого Ньютона и про великого мыслителя Плутона? Эх, поинтересовался бы, что за имена показываются в этом тексте. Стыдно, садись. Петя Редькин пошел к своей партии, нахмурился и проворчал: «Нормально надо подсказывать». Хотелось бы от вас услышать отличное произведение Михаила Васильевича Ломоносова, но пора переходить к птицам. Ручкин, скажи мне, пожалуйста, или перечисли мне, пожалуйста, птиц, проживающих на опушке леса или на открытых местностях. Вот так номер! Этого я никак не ожидал. Почему я? Меня сегодня не должны были спрашивать. Может, передумает училка. Но Мария Николаевна смотрела только на меня. Пришлось встать. «Овсянка!» – зашептал мне в спину Редькин. «Овсянка!» – машинально повторил я. «Правильно, есть такая птичка. Давай, продолжай. Пшонка, манка, гречка, перловка».
Тут просто зарыдали от хохота, а Мария Николаевна укоризненно покачала головой. Ах, Ручкин, я вижу, что ты очень любишь крупяные каши, но при чем тут птицы? Садись, 2. Дома я развернул свежий номер астрологического прогноза. На завтра астролог обещал всем стрельцам, а стало быть и мне, еще большего везения, невероятных масштабных приключений, ну и без малейших усилий. Ах, предсказания меня очень воодушевили, но телевизор я все-таки включать не стал. Хотя шоу мой любимый триллер, не хватает колдуна за пятку, уроков полно и целых 2 контрольных на завтра. Может, знаменитый астролог предсказал мне бешеные успехи без усилий именно в этих делах, и телевизор можно было бы посмотреть. А вдруг не в этих?